Доброе утро, мои хорошие! Доброе утро! В окошко смотрит солнышко. И посмотрите, что я увидела на своем цветочке, на кислице. Посмотрите, какая красота! Во, какая красота! У меня распустился цветок. А еще, видимо, этому цветочку настолько хорошо и удобно у меня. Посмотрите, какие огромные листья. Вот моя ладошка, а вот такие листья. Здорово, правда? С добрым утром, мои хорошие. С добрым утром. Посмотрите, как интересно вылезают новые листочки. Сложные, как зонтики. А вот листочки маленькие, такие крошечные. А вот листочки вот такие огромные, красивые. И цвет красивый. На улице тепло и солнечно, и уже пахнет весной. А по новостям, между прочим, сказали, что раньше положенного распустилась верба. Ну, значит, точно весна. Как я уже говорила, мы с Борисом проходим диспансеризацию, поэтому вдвоем идем в поликлинику. У меня дамский кабинет, а у тебя что? Мужской кабинет. А у него мужской кабинет. Он сегодня измерял рост, делал экспресс-анализ крови на сахар и на холестерин. Мне почему-то этого не делали. Ну, значит, у меня хороший сахар и прекрасный высокий холестерин. И Борис очень удивился, что когда мерили у него рост, он стал на 3 сантиметра ниже. Был 186 всегда, а сейчас почему-то 183. Ему сказали: мужчина, что вы хотите? Вы уже растете вниз. А у меня, между прочим, как было 155, так 155 и осталось. Ну, в смысле, 1,55 м. Да. Тебя живот тянет вниз. Наверное. Повисеть надо. Повисеть надо на двери. Надо двери купить, в конце концов. Как нам говорят, сколько вы будете дверь выбирать? Сколько вы будете дверь выбирать? Сколько надо, столько и будем. Выберем дверь, вот на двери будет Борис висеть. Автоматически надо поставить кнопочки. Да, и эскалатор, да, или как это называется? Траволатор. Да, чтобы не ходить. Да, из комнаты в кухню. Так что все, мы из бежим. кухни в холодильник. Да. Не надо, у тебя живот отвисает вниз, а у меня он отвисает вверх. Все, пошли в поликлинику. У нас в районе уже растаял снег везде. Видите, у нас весна. Ой, как здорово. Ребята, мне кажется, рассаду рожать. Рассаду рожать надо пораньше. Рассаду сажать надо уже пораньше. Ради помидорчиков. Черри. Потому что, видите, уже снег сошел. Я думаю, что в парнике на даче уже земля прогревается. Хотя за городом холоднее, Борис, чем в Москве. В Москве от дома. Иди сюда. Вот это пошел в обход. Иди со мной по грязи. Я знаю, куда надо идти. Наверное, придется в парник сажать все пораньше. В прошлом году Борис посадил в компостную кучу томаты. Вот интересно посмотреть, прорастут они или не прорастут, и что с ними будет. Ой, как хорошо. Ой, как хорошо. Слышите, синички поют. Как в лесу. Мы торопимся. Но у меня врач принимает на 10 минут позже, чем у Бориса. Я ему говорю: иди вперед. Он говорит: нет, я с тобой. Все-таки мне удалось уговорить Бориса, чтобы он пошел побыстрее. Ему на 4-й этаж подниматься, а мне всего лишь на 2-й. Он говорит: все, я опаздываю. Я говорю: ну давай, беги побыстрее. А то я сейчас прибегу вся в мыле в поликлинику. Фух. Хороший наш район, нравится мне он. В меру зеленый, жилой, но, правда, спальный. Когда мы с мамой жили на улице Горького, мне совсем не нравилось. Маме нравилось. Мама любит вот этот вот блеск огней, много
людей на улицах, которые гуляют вечером, которые всегда суетятся, куда-то бегут, торопятся. А я нет. Я люблю открыть окно и увидеть деревья. Много-много. Там, открывая окно, мы видели конечную 25-го трамвая. Впереди Тверскую. Ну, как я запомнила, танки шли по Тверской на парад. Грохот такой раздавался. Ну, конечно, жить в центре своя прелесть. Но это опять, ребята, знаете, на кого как. Мне, например, не очень. Вот такой у нас есть фитнес-центр. Новый построили. А был здесь, по-моему, когда-то гараж. Теперь можно ходить сюда в бассейн и заниматься фитнесом. Вон длинноногий Борис уже на той стороне. Мне говорят, ребята, мне говорят, тетя Люба, купите себе что-нибудь яркое, красивое. И ходите яркой и красивой. Не хочу. Самочки в природе всегда серенькие. Вот пусть лучше мой самец будет. Яркий, красивый, с пушистым хвостом, как у павлина. А я... О, машина меня пропускает, спасибо. А я буду серенькой самочкой при нем. Сегодня в поликлинике была суматоха. Проходили диспансеризацию сотрудники школ и детских садов. Ну что, очень здорово. Народу много. Обследование проходит. Какая красота на улице. Сейчас после маникюра, возможно, с Борисом съездим в Золотой Вавилон и посмотрим ему все-таки кожаную куртку. Зашла в Магнит, купила вкусненькие вафельки. Ну, сейчас на маникюр, а потом домой пить вкусный сладкий чай с хрустящими вафлями. Я уже пришла в салон и решила сделать себе вот, сейчас покажу, вот такие ноготочки. Я решилась на яркий цвет. Мы посоветовались с Ириной, вот так это будет смотреться. И решили, что пора делать яркие ноготочки. Нет, вот такой цвет мне тоже, конечно, нравится. Вот так. Ну, ребята, я не знаю, мне глаза разбежались. Я не хочу уже такой цвет, как у меня был, блеклый. Ира, может быть, 90 сделаем? Нет, мне кажется, это поярче. Поярче? Да. Вот, Он освежающий. Вот этот освежающий. А не будет ли он слишком простонародно? Не. Ну что, мои хорошие, вы скажете, что тетя Люба сошла с ума? А тете Любе не хватает весеннего настроения. Не хватает солнышка. Хочется, чтобы все было по-другому. И все было хорошо. Надоели мне обычные лаки. И я решила попробовать вот такой. Ну, пишите, что вы думаете по этому поводу. Ну а вообще, это здорово. Это красиво. Посмотрите, какую красоту сделали вчера в салоне. Как жаль, что не мне. Ну ничего, в следующий раз я себе тоже такой сделаю. Спасибо. Я вышла на улицу и решила вам показать, как лак смотрится на темно-синем пальто. Мне кажется, очень даже неплохо. Сейчас я отправляюсь домой. Солнышко уже садится. Спасибо девчонкам в этом салоне. Спасибо большое, Иришка. Мне все понравилось. А цвет ногтей я сделала такой специально для радостного настроения. Ну все, домой. Ну сегодня мы уже, наверное, с Борисом не поедем в Золотой Вавилон. Может быть, поедем либо завтра, либо послезавтра выбирать ему куртку. А еще меня приглашали на педикюр. Мне сказали, что это неземное ощущение после педикюра. Вы просто, говорят, полетите. Я в своей жизни ни разу не делала педикюр. Ну, надо будет поближе к лету обязательно сделать. По крайней мере, то, что делал мастер с моими руками, мне было очень приятно.
Я представляю, как будет приятно, когда мастер будет работать с моими ножками. Ребята, я уже пришла из парикмахерской домой и начала читать комментарии, выпустила очередное видео, и очень многие жаловались, что никак не проходит кашель. У меня он тоже до конца не прошел. Но вот этот мукалтин, вот такой мукалтин я покупала. Видите? Вот смотрите, фирма здесь называется, сейчас я скажу, сейчас, Реневал. До этого я покупала другой мукалтин, я, простите, его уже выбросила, я его даже не стала пить. У разных производителей разные добавки к мукалтину. Вот у первых таблеток добавки были мел. И когда я бросала таблеточки в чай, там получался вот такой осадок. И осадок и пить было очень-очень неприятно. Вот как-то вот корябало горло. Я хоть до конца не допивала чай, но горло очень сильно корябало, и эффекта почему-то не было никакого. И когда я купила другой мукалтин, вот такой, это не реклама, сразу вам говорю, я купила 2 упаковки и начала этот мукалтин принимать. Эффект наступил практически сразу. Я клала 6 таблеток, сейчас я достану этот мукалтин, на стакан горячей воды, практически кипяток. Завариваете чай, ну как обычно, да, кипяток, заливаете мешочком чая, подслащиваете. Я подслащивала. Вот. И бросаете туда, я бросала 6-7 таблеток. Когда бросаешь вот эти таблетки, мукалтин, вот эти, вот так вот они еще внутри выглядят, чай начинает как будто бы кипеть, знаете, булькать. Сверху образовывается такая легкая воздушная пенка. И чай, когда пьешь, надо пить его горячим. Он такой, знаете, чуть кисловатый. Но маме показался он слишком кислый. И вот этого производителя в такой упаковке мукалтин серенькие таблеточки с вкраплениями. Вот такие темно-серенькие. А те таблетки мукалтин, упаковка меньше, тоже, по-моему, двухцветная какая-то, но без цветочков. И там таблетки были светло-серого цвета. Светло-серые. Вот, эффекта они не давали никакого. И потом, когда я пришла в аптеку, я говорю, вы знаете, а почему-то ваши таблетки мукалтин мне вот лучше помогают, чем те, которые я покупала. Вот, она и говорит, потому что в тех таблетках очень много мела. Так оно и есть, очень много мела. Возможно, те таблетки тоже кому-то помогают. Мне не помогали. Вот. Пьем так, стакан кипятка, ставим на стол, опускаем мешочек с чаем, кладем сахар. За это время как раз немного остывает чай. Бросаем туда 6 таблеток, видим, как это все булькает, как таблетки растворяются. И горячим, теплым, сильно теплым выпиваем 1 раз в день на ночь. И ложимся отдыхать. Вот. И вы сразу почувствуете, что, ну я не знаю, все или не все, я сразу почувствовала, что я ночью не кашляла, а на утро очень хороший откашливаемый эффект. Вот, перестает щекотать, перестает булькать, и вы можете откашливаться. Вот, рассказала вам. Потому что много вопросов, я каждый раз печатаю, потом думаю, что я печатаю, я сейчас просто покажу. Сразу говорю, это не реклама, не фирмы вот этой вот, не помню название, не таблеток. Мне они помогли. Надеюсь, что и вам тоже поможет. Поэтому лечитесь и будьте здоровы. Ну, я не знаю, мукалтин еще... Ну, мукалтином еще никто не отравился, наверное. Это давнишние таблетки, помню, еще в детстве мне мама их давала. Эффект прекрасный, цена небольшая, они дешевые совсем. Решила сразу вам показать свои ноготочки, такие яркие. Я в жизни никогда не делала такой яркий маникюр. Всегда он у меня был, знаете, вот такой блеклый, розовый. А тут я решила сделать что-то поярче. И честно вам скажу, мне нравится. В следующий раз я возьму не настолько яркий лак, а чуть-чуть побордовее. Но мне нравится маникюр с блестками. Я думаю, что смотрится неплохо, правда? Вот такой сегодня у нас был день.
Вот такие у нас были события. А на этом я сегодняшний влог хочу закончить. Хочу пожелать вам всего самого доброго, самого хорошего. И просто будьте добрее. Ну, будьте добрее. Ну что ж, многие из вас такие злые. Правда, мое пожелание. А на этом все, мои хорошие. Всем крепкого здоровья. И всем прекрасного, доброго утра завтра. Не знаю, какое было освещение, может быть, не очень хорошее. Вот покажу еще раз мукалтин. Вот такой. Я и маме такой покупала. Все. Всем спокойной ночи. Пока-пока.